Поэтому закончилось. Есть вопросы? Руслан Кенгишевич, у вас есть вопросы к представителю полиции? Вопросов нету. Самат Хаштубекович, у вас есть вопросы к представителю Нет. полиции? Спасибо. Есть вопросы у вас? У меня есть вопрос. Сама статья, которая, ну и норма, которая является предметом сегодняшнего рассмотрения, она регулирует, в общем-то, такой общий порядок обжалования вообще всех актов, которые выносятся в период досудебного производства. Правильно, да? Да. Это касается в том числе, как мы говорим, таких промежуточных действий, там, как избрание меры пресечения, там какие-то иные действия, которые носят там какой-то ограничительный характер, который подлежит рассмотрению следственным судьей. Также в то же время рассматриваются еще и такие вопросы, да, как о возбуждении уголовного дела, об отказе возбуждения уголовного дела, о прекращении. Я полагаю, так это все, в общем-то, входит именно в этот, да? Проверку, скажем, в этот круг, судебную проверку, в этот круг, который, да, производства. находится под этим судебным контролем, да, под судебным контролем. Так вот, как вы считаете, вот, например, об отказе возбуждения уголовного дела, да? Это по некоторым событиям это довольно такой, я бы сказал, такой весомый, объемный документ может быть, да, может быть. Так же, как и, скажем, постановление о прекращении уголовного дела. То есть его законность в конечном итоге тоже тот же самый следственный судья дает оценку, как бы осуществляя судебный контроль. Да? Как вы считаете, вот, скажем, рассматривать вот эти все акты в одной плоскости, да, с другими, с точки зрения именно объемности, оценки, сложности вынесения судебного акта? И вот вы, поскольку сказали о разумности сроков, я вот с этой точки зрения вам говорю. Как вы считаете, вот с этой точки зрения, с точки зрения, что иногда в рамках досудебного производства принимаются акты, которые носят такой итоговый характер, да, такое завершающее какое-то значение имеет. И при этом требуется, чтобы он был мотивирован, так же, как и все, да, акты, которые принимаются. Но это не такое событие, которое можно легко одними или двумя фразами, аргументами завершить, скажем, да, это дело, и закончить, так сказать. И вообще то, что это все рассматривается в одной плоскости, как вы считаете, это разумно, скажем так? Вообще, когда говорят о контроле над досудебным производством, в части 1 статьи 271 четко оговорено, что любые действия должностных лиц, за исключением постановления о возбуждении, постановления о привлечении в качестве обвиняемого, утверждения обвинительного акта, то есть, да. Когда следователь возбудил уголовное дело, судья не может сказать: нет, не возбуждай, ты не прав. То есть он не вмешивается в этот процедуру, потому что это, открывается я процедура. Говорил в первом. Об отказе. Например. Об отказе в возбуждении в данном случае, в принципе, это сложный момент. Да, он может признать незаконным, то есть начнется процедура возбуждения уголовного дела. Ну, если он признает действия следователя незаконными, как бы следователь обязан, или прокурор надзирающий, получив это постановление, если вышестоящий суд утвердит, то он обязан возбудить дело, то есть по данному факту. Здесь давайте рассматривать с такой точки зрения. Достаточно ли такого же внимания со стороны судьи вот этому документу, для того, чтобы, например, как говорится, вот также сразу же вынести, как вы сказали, он должен полноценный акт вынести, во-первых, огласить его, и, во-вторых, выдать. Вот в чем, скажем, проблема в том, что он огласил постановление в полном объеме, как вы сказали, да? Но почему не выдал? Выдал через 4 дня. Вопрос не к нам, но я считаю, что именно это же 10-дневный, вот, например, санкцию привозят, он рассматривает, обязан там рассмотреть в 3 часа, да, вот, до истечения 45 часов доставляется.
там здесь срок, здесь 10-дневный срок. Он обязан в эти 10 дней, дается право судьи запросить это дело из РОВД, прочитать, изучить, подготовить проект судебного акта и выйти на заседание, выслушав Давайте доводы. сформулируем вопрос немного иначе, Может, да? я Нет, не чтобы так мы понял? это, да, вы, наверное, не так понимаете. Вообще, как говорится, вот эти, да, ну, скажем, там, некоторые акты, да, которые возникли в досудебном производстве. Ну, в частности, как сейчас. Отказ. Об отказе в возбуждении уголовного дела. Событие может быть таким, чтобы его отказать, там, надо над ним хорошенько посидеть и на страницах 5-6, так сказать, вынести мотивированное постановление. Да. То же самое касается, например, прекращения уголовного дела. Они оба носят в какой-то мере такой итоговый акт. То есть здесь говорит, что здесь нету преступления, как в данном случае. Да? И этот вопрос уже больше подниматься не будет, потому что поэтому этот факт уже не будет пересматриваться, если точку поставит суд. Так вот, я говорю, режим судебного контроля, который предполагает немедленное рассмотрение практически в укороченные сроки, да, и потом тот же, по тому же принципу, короткий срок, скажем, Выдачи документа. выдачи, во-первых, непосредственно выдачи этого акта сразу, и в то же время короткий срок обжалования. Иногда это может быть весьма сложные документы, так сказать. Как вы считаете вообще? Не, я считаю, что эти сроки, в принципе, они возможны. И если, например, на мой взгляд, вот судья Джахшылыков, когда выдал на 4-е, и когда сторона приносит жалобу, по-человечески он должен был восстановить сроки и направить дело в город. Потому что, я не знаю, вот ваши доводы, возможно, стали в основу. Сейчас будет председатель городского Первомайского суда, у него дело есть, это СД, и можем там уточнить. Но если это действительно был объемный документ, ну, будь любезен, тогда восстанови срок, если ты ему 4-го выдал. Ну, по-человечески, ну и сам же виноват, получается. Если дал ему на 4-й день, до 9-го ему, до 10-го продли, восстанови, направь, если человек вынес. Но в данном случае, если мы пойдем по пути, я же говорю, что это такой документ, да, вот видите, постановление о возбуждении, вот эти акты не обжалуются, но в принципе, здесь, если постановление об отказе наш законодатель позволил обжаловать, то, соответственно, судьи должны готовиться, и именно вот эти действия, именно данный случай не может являться для изменения законодательства, Хорошо. признания ее неконституционной. И еще один вопрос такого характера. Если по какой-то причине судья как бы огласил постановление, но не выдал, как в данном случае, да, по его вине, ну там разные причины могут быть, да? Как вы считаете, это должно быть основанием, вот как раз вы говорите по-человечески, а чисто юридически это может быть основанием для восстановления срока, не нарушая тот, скажем, правовой режим, имеется в виду все по срокам, которые установлены, но если это произошло именно по вине судьи, которые своевременно, или по вине канцелярии, я не знаю, там, секретаря судебного заседания, который своевременно просто не выдал, да? Нет, это не может, это и есть уважительная причина, я считаю, что если по моей вине, хотя потому что разрешает судья сам, по вине судьи он получил срок не в тот же день, а на 3-й день на данном случае, то, соответственно, мне кажется, что судья был обязан признать это уважительной причиной, потому что эти причины возникли из-за его действий, соответственно, восстановить. То есть это уже оценочные категории этого судьи. Все понятно. Спасибо. Присаживайтесь.